перед встречами, сердце начинает биться сумасшедше и тяжело говорить. Ну, план составляйте встречи, разговора. Ну, на ладошке написали, смотрите, идете по плану. Когда подсознание знает, куда вы идете, маршрут, оно гораздо более спокойно. Алексей, я школьник в немецком классе, где все зациклены на политике и против Украины. Как действовать в такой ситуации? А что вы хотите? И вам. Вы хотите их всех побороть, всем доказать? Это один способ действия. Вы хотите комфорта? Это другой способ действия. Вы описали ситуацию, но не описали, чего вы хотите. Добрый вечер, Алексей. Я заикаюсь с самого рождения, боюсь общаться по телефону, но иногда могу выдать очень шикарный спич без дефектов, который мотивирует окружающих. Как всегда быть таким? Говорите только потому, что вас глубоко волнует. Говорите только о том, о чем вам хочется кричать. И тогда сразу все станет на свои места.